Доброе утро, дорогие подписчики, дорогие гости, друзья, зрители, кто заходит на мой канал, просматривает. Сегодня, значит, у нас 18 октября, пятница, валит снег, видите какой. Все, собрался я домой. Съездить, узнать, так бы охотился, надо узнать, подписали, нет пропуск. Если пропуск подписали, то уеду туда к себе на участок. Если нет, наверное, в понедельник еще одно заявление напишу на пропуск. Дня 3 подожду, значит, приду сюда. Ну ладно, спасибо, избушка, спасибо этому дому, пойдем к другому. Спасибо за предоставленный кров, что обогревало меня. Значит, пойдем теперь до машины. Если уеду, то только через месяц приду сюда. Ну а если не уеду, то на следующей неделе будем здесь охотиться, друзья. Буду охотиться я, буду охотиться вы со мной, гулять по лесу, буду показывать вам репортажи. Ну все, избушечка, до встречи! Вот, друзья, иду по путику. Вышел на свой путик, который у меня находится в восточном направлении, который самый первый наживлял, поднимал. Пусто, вот такой снег, видите? Моих следов не видно. Это впереди собачка пробежала. Красотища. Кстати, утром сегодня температура минус 10. И замерил, у меня там рулетка осталась, когда еще зимовье строил. И значит, снега уже выпало 11 сантиметров. Но если так будет сыпать, то недельку через 2 и все, собаки начнут плыть. А в Пеледуй, наверное, еще больше. Там снега всегда в 2 раза больше насыпает. Ладно, иду по направлению к машине. Пришел к машине без приключений. Тут избегано все собаками. Но это бич охотников возле города, когда рядом. Сейчас куча этих стаек бродячих собак. И они вокруг города бегают, рассоряют ловушки и так далее и тому подобное. Разгоняют дичь. Летом давят тоже все живое вокруг в радиусе 15 километров, что попадется птенцов, ну и всех зверюшек. Ладненько, прибыли, это хорошо. А то один раз был случай с сыном, были также, еще на машине можно было. В общем, сели уже в машине, думали, с обеда будем дома, помоемся в баньке. Маленько отъехали, Соболь дорогу перебежал, прямо мы видели. Была овчара, по-моему, у меня собака, сучка. Собака была опытная. Я ее сразу выпустил. И говорю, сын, ну сейчас, сын, подождем минут 15. Заорет, пойдем, повезло, Соболя добудем. Ждем, нету. Минут 15-20 прошло. Пошли, спустились маленько, смотрю, все, гонит она его. Соболь ходом, она за ним ходом. Шли. Опять дорогу пересекли. Слышим, далеко залаяло. Ну ладно. Стали подходить. Метров за 500 лайка прекратилась.
По следу подходим. Смотрю, она его загнала, конечно, на дерево. Лаяла когда. А соболь от нее, он, кстати, когда деревья близко, ветки густые, он аж как чуть не змея с ветки на ветку летит, елки-палки. Человек за ним пешком не успеешь, не догонишь. Он, короче, по этим, видать, веткам перескочил, потом спрыгнул и опять дальше побежал. Собака опять там за ним. В общем, добыли мы его только вечером. С фонариком и вышли к машине. И ночью домой приехали. Вот так вот быстро добыли. Такое было приключение. Ладно, будем снег очищать. Ну вот, друзья, видите, как засыпало. Сейчас будем чистить, очищать снег, заводить машину. 10 градусов тепло. Если любимая ждет, то машина должна завестись. Она у меня даже до 30-ки заводилась. Масло хорошее залито. Так что Дастер насчет заводки хорош, нормальная. Машина хорошая. Ну все. Что ж, на этом заканчиваю свой репортаж. Следующий репортаж будет уже попозже. Желаю вам всем счастья, здоровья, гармонии с природой. При возможности выезжайте на природу, общайтесь с ней. Все мы дети матушки Земли, все связаны с природой. Все, всем пока, до следующих встреч на моем канале.